Итак, дорогие братья, иудеи, христиане, мусульмане и прочие народы, сегодня я буду говорить о клевете, которая, на жаль, на этой планете Земля не только... неверующих, но верующих усиливается, распространяется, умножается, увеличивается. И в книге Откровений 12.10 сказано апостолом Иоанном, который называет сатану клеветником, который клеветчит на святых пред Богом день и ночь, потому и не с неба, поэтому небеса могут веселиться, и те, кто обитают на них духи праведников, достигшие совершенства. Откровение 12.12. 12. Евреям 12, 23. Но горе нам, живущим на земле и на море, поэтому, что, потому что к нам именно пришел на планету Земля, сошел дьявол в сильной ярости, знает, что немного ему осталось времени на Земле, ибо после будет брошен в озеро Гнёна для особого очищения от всех своих нечистот, лукавств, грехов, лицемерии, клеветы, которую он клевечал на праведников, ему нужно будет очищаться вместе с ним все воинство, вся его бригада, компания в озеро Гнёна будет очищаться. Он клеветой своей на Бога и обольстил Еву, как мы читаем в Итеатре, главе 1, 5 стих. Он ходит, как риковый щелев, ища кого поглотить, так пишет Раби Шимон, 2 Петра, 5, 8, и сделать человека своим рабом, чтобы и он был клеветником. Апостол Павел Рабишаль пишет верующим корифянам, что он придет в их общину и не желает, чтобы у них... Беспорядок был, негативные качества исходили, которые исходят от сатаны, чтобы не нашел в них клеветников, клеветы 2 Коринфянам 12.20. Языкил перечисляет грехи Израиля и говорит, клеветники находятся в тебе, Языкила 22.9. Итак, мы видим, находились в ветхозаветней общине Израиля клеветники, так и в новозаветней общине мы видим находятся именно клеветники. Пророк Еремий говорит, все они упорные отступники живут клеветою. Еремия 6.28. Все они развратители, над всеми издеваются злобно, разглашают клевету. Псалом 72.8. А другие тайно клевещут на ближнего. Псалом 105 стих говорят на брата свои, на сына матери, клевещут Псалом 49.20, когда войны спросили Яна, что нам делать, и он им сказал, никого не убежайте, не клевещите и довольствуйте своими жалованиями. Луки 3.14. Ибо пребывать в жилищах Бога, сказано Давида, может такой человек, который ходит непорочно и делает правду и говорит истину, кто не клевещет, языком своим не делает искренним свой зла и не принимает именно поношение на ближнего. Псалом 14 с 1 по 5 стих читаем. и Бог говорит, беритесь каждый своего друга, не доверяйте ни одному из своих братьев, ибо всякий брат ставит преткновение другому, и всякий друг именно разносит Клевету, Еремий 9,4. В Танахе пророк Исаия именно делает исповедь за народ Израиля, говорит такие слова. Мы изменили, солгали пред Господом и отступили от Бога нашего, говорили клевету и измену, зачинали, рождали из сердца лживые слова. Исаия 59,13. Соломон говорит, кто разглашает клевету, тот глуп, десять 10.18. Нечестивые они клеветники, пишет Павел Римлянам 1.30. А тем Емфею, верю своему ученику и сыну по вере Павел пишет, знай, что последние не будут испорченность именно нравов у людей, ибо они будут самолюбивы, сребролюбивы, горды, надменные, злоречивы, родителям непокорные, неблагодарны, чтивы, недружелюбные, непримирительные клеветники и так далее, имеющие только вид благочестия, но силы же благочестия отреклись. Именно так говорит о них Павел 2 Тимофея 3,3. Закон Божий именно для таковых положен, чтобы осуждать их беззакония, блудников, мужеложников, клеветников. 1 Тимофея 1,10. Епископа и диаконы и их жены должны быть честны не клеветнице 1 Тимофея 3,11 а также в церкви особенно доказается старит, чтобы одевались прилично, святым не были клеветницы, не порабощались пьянству, но учили добру Титу 1.3. Итак, это свойство негативности клеветать принадлежит сатане и его детям. Мы же верующие должны избегать этого порока и не клеветать. Да поможет нам в этом Господь победить эти дела плоти» как победил наш господин Машах Ишуа, как сказано в Откровении 21, и достиг ангельской ступени, назван Откровение 1.1 ангелом, чтобы нам победить именно все эти пороки и негативности. И тогда обещано Моща говорит, что и мы восядем на престоле и не выйдем уже вон, то есть в этот мир, планеты Земля, ибо закончим исправление, и будем переселены в небесный Иерусалим, духом Духа праведника, достигший совершенства. Да поможет нам в этом Господь, скорее каждому достигнут этой вершин. Аминь.